Следственный комитет добрался до святая святых в России – Росгвардии. На крупной взятке погорел заместитель начальника тыла Мирза Мирзаев, который не так давно перешел на эту должность заместителя командующего Южным округом Росгвардии по тылу. У компании по производству модулей для строительства складов Мирзаев попросил откат – 140 миллионов за покровительство, подписи под договором и пролонгацию документов. Благодарность генерал-майор обналичивал через посредника Махира Сафарова, уроженца Грузии, собственника крупной обувной фабрики с производством в России и Турции «Демис». Деньги следовало перечислить на счета АО «Демис» и другой компании-посредника ООО «Опус Групп». Это предприниматель и сделал. Отправил средства 3 траншами с сентября 2023 по январь 2024 года по фиктивным договорам субподряда на поставку металлоконструкций. Собственно, после нескольких траншей предприниматель издал схемщиков с потрохами. Несмотря на попытки адвоката вытянуть задержанных из СИЗО, суд оставил их под стражей до 2 января 2025 года. Следствием также было отмечено, что, находясь на свободе, фигуранты могут скрыться или помешать расследованию. Тем более, что у Махира Сафарова имеются родственники за границей и многочисленные связи в правоохранительных органах и органах государственной и муниципальной власти. А на свободе находятся пока еще не установленные соучастники преступления, с которыми подозреваемые могут вступить в сговор с целью противодействия расследованию. Представленным судматериалом следствие присовокупило рапорт ФСБ о том, что Махир Сафаров имеет возможность скрыться и оказать давление на свидетелей. Задержание тыловика Мирзы Мирзаева стало очередным в огромном списке хапух в погонах. После того, как в Минобороны России объявили охоту на ведьм, новости о коррупционерах полились рекой по Рос-ТВ. Удивительно, что генерал-майора это не остановило, при том, что и он, и 3 детей уже обеспечены. В их собственности авто и недвижимость в сотни миллионов рублей. Но папа в последние 10 лет официально не заработал и 10-й части их стоимости. Ему принадлежат автомобили Bentley Continental GT, Mercedes-Benz GL 350, Porsche Panamera общей стоимостью 48 миллионов рублей. Новость о задержании коррупционера не радует россиян. Они негодуют, почему раньше на воровство закрывали глаза и почему еще никто из задержанных не отправился из СИЗО в колонию. Большинство, правда, в комментариях вспоминает Сталина и негодует об отсутствии смертной казни. К слову, в день задержания Мирзаева патриарх Кирилл как бы между делом заявил на одной из встреч: Христос смертную казнь не осуждал. Почему-то решили об этом заговорить. И что патриарх сказал публично, что если мораторий отменят, церковь возражать не будет. То есть это такие моральные санкции, да, на отмену моратория на всякий случай, если вдруг его решат отменить или если его уже собираются отменять. Да, тут мы ничего не знаем, может только гадать. Сейчас следователи копают, с кем задержанный заместитель начальника тыла Росгвардии делился. И, возможно, скоро всплывут новые имена взяточников из ведомства Золотова. Тотальное воровство в рядах армии РФ, круговая порука и хороший козырь в руках Кремля, чтобы убрать неугодных вояк.